Когда вы планируете ремонт, обязательно установите себе в длинных коридорах и в длинных помещениях проходные переключатели. Что это означает? Вы пришли в квартиру, свет включили, дальше прошли по коридору в свою спальню, и вам не нужно возвращаться, вы можете включить весь свет обратно. И то же самое у нас есть в другой части коридора. И, допустим, опять же вы уходите, вам не нужно возвращаться, вы можете выключить весь свет и уйти в свое светлое будущее.